Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я прочитаю стихотворение, которое называется «Душа скорбит за боль, за унижение». Душа скорбит за боль и унижение и за затравленный, но искренний народ, который пьет бокал шального зелья, наивно веря, что вкушает мед. Вкусив обман, не бьет головою стены, не созывает помощь с властей, с надеждой ждет от власти перемены. Вкушая боль, безрадостных вестей. Будьте счастливы!